Так, запись пошла. Итак, по заданию. Задание все нам было раздано, то есть вы все уже ознакомились, да, задание всех одинаково. Вариант у нас B1, если смотреть по инструкции. Вот. И начнем с первого. Первое, труба. Труба у нас сваривается в положении 45 градусов. Максимальное количество прикладов остается 4 штуки. Правильно? Если что, попробуйте, если что, попробуйте. От 5 до 15 мм. За этим строго соблюдайте. Прикладку сразу ставите с выбранный вами нужный зазор. Вы уже выбираете назад, зазор не менее аргументирован. Понятно, да? На постах, на каждом посту есть специальное приспособление для сборки трубы. Это уголок сваренный лежит, где вы трубы положите в плоскость, выставляете нужный вами зазор и прикладываете. Аккуратно, только не испортить приспособление при этом. Близко к приспособлению сварочную трубу не держите. Все налипает, знаете, да, близко. Прилипает, потом после вас инструмент будет мучиться. Вот. Следующее приспособление, которое есть для трубы, для крепления 45 градусов, оно тоже находится на посту, на каждом посту. Такой винтовой зажим с плоскостью 45 градусов. Ставится труба, но ставьте не до конца, упираете трубу приспособление, а маленько выдвиньте. В каком плане? Чтобы вот этот сварочный шов, который вы будете проходить, дальше от резьбового соединения. Понятно? Чтобы близко и также резьбовое соединение, чтобы не испортить. Ну, там по возможности можно будет выпутать, печатку и так далее. Иначе резьбовое соединение наружу, потом открутить не сможете, либо закрутить, тогда все подойдет. Следующее, вертикальное соединение двух пластин с разделкой ровно 30 градусов. То есть вертикальное положение под 90 градусов в горизонтальной плоскости. Там есть прихваты специально позиционеры называются, да? Видео. Если она вам мешает, в сторону ее отодвинуть. Если она вам нужна, допустим, для этого выполнения упражнения, вы можете ее развернуть, там все резьбовые соединения есть. Выставить таким образом, за край пластины закрепить, ну также подальше от сварочного шва, максимально, чтобы не испортить. За этим всегда следите за дорогой. Выставить его можно даже приподнять от стола, как вам удобно, чтобы ход электродом там был. Может вы его направить стороной, это уже ваша фантазия, как вы это сделать, главное, чтобы это было в вертикальном положении. И последнее тавровое соединение, нужно положение, там приспособление идти совершенно не нужно, только единственное, что выставить угол, да, и прихватить. Здесь прихватка у нас ставится 2 см отступаем, пошла прихватка. Снизу 2 см отступаем, пошла прихватка. 2 см сверху снизу у нас не учитывается. Вот. Прихватка у нас какие должны быть там 5-15 мм. И на тавре с торцов прихватки ставится 2 штуки. И с длинной части посредине ровно ставится 1 штука прихватка 25 мм. Не более 25 мм. С короткой части обратите внимание, обязательно нужно будет отступить 25 мм, да, значит, уже из короткой части уже производится сварочный шов. Понятно? Следующее. Все проходы выполнять не менее 2, не более 3. Это помните, да? Настройки все уже знаете. Да. Что еще? Что еще? Первое, что вы сделаете, то есть возьмите свое контрольное задание, выполните сборку. Соберете это все соберете. Потом очистите все это кучку, позовете экспертов, к вам подойдет 2 эксперта, они посмотрят ваше задание, все собрано и так далее, и дадут вам команду. Кстати, поставьте сразу метку, я проговорю, на 45 градусов метку вам поставить, сразу везде, что видно было, когда будем подходить, чтобы мы увидели метки, как они стоят, в каком положении следует. Собирать все задания можно в любом пространственном положении, то есть можете его, как хотите, в нижнем положении собирать, либо который вам надо. Но сварку вести строго в положении, которое указано на чертеже цифры. Я помню. Но хотя это время не забыть. Вот. Следующее. Когда метку вам поставить и так далее, вы можете начать. Очередность тут не важна. То есть можете начать с этого задания, с этого или с этого. Без разницы. Главное соблюдать то, чтобы метки были. Здесь она должна быть метки должны быть вверх направлена, да? Утрубление 12 часов должно быть направлено. Удары тоже в нижнем положении, ну там не ошибешься. Да? Все приспособления переворачивать, трубку приспособление поворачивать нельзя. Приспособление подвинуть себе подальше от себя, то есть определение это можно. Понятно, да? Но как-то переворачивать, это красиво нельзя. То же самое касаемо с пластинами и сталом. Если строго в положении.
Но отодвинуть можно по толстости, да. Ну, для удобства здесь. Да? И следующее, потом вы берете и дальше ведете подготовительные необходимые операции, проходите дневные проходы, заполняете, там уже в зависимости 2-3 выбираете уже, да? В зависимости от диаметра электрода, коэффициентной картности, да? И уже когда вы в конце это все выполните, все будут собраны, почищены, подпалены, точки у нас здесь нет, уже зовете, и мы их сдаем. Но, когда вы их сдадите, вот только сдали, допустим, проверяться будут, не будут они в этот момент, это не важно. Начинаете убираться. Пока вы убираетесь, если вам будет проверяться, тогда в первую очередь тавер будет проверять. Тавер проверит, чтобы ты потом, пока убираешься, чтобы без перерыва раз пошел, его сломал, и его опять на стол, и все, и тогда можно проверяться в таком помещении. Да? Мусор, знаете, как? Сортировка близкие выходы металла тоже знаете, да? Вопросы какие-то есть? Там времени, 3 часа. Вот сейчас по факту во сколько начнем? За полчаса до окончания мы вам скажем еще раз, что осталось полчаса. И в конце стоп. И все. Ну а потом можете на обед сходить. Столовая у нас работает. Давайте. Внимательно читать инструкции и подставиться приклад. Почему это говорю? Потому что до этого значит, ребята было обязательно. В первую очередь ставили приклад, не там, где почти указано. И второй момент, когда собираешь пластины, не перепутаете сами размеры. Потому что у нас было такое, что размеры не соблюдались. Вроде бы все нормально говорили, а потом начинают обваривать. Не позвал нас на сборку, сразу стал ее обваривать. В итоге мы не смогли его подставать. А потом, когда сдаю, получается пластины совершенно разные. То есть не по тем размерам, которые есть в итоге. Перепутал вертикально, поставил направо. То есть вот дайте внимательно смотрите, потому что размеры, особенно как ставится право, есть определенное расстояние. Поэтому внимательно смотрите. Самое главное, почему я хочу ваше внимание, до вас подавали ребята сами, один парень, ну, наверное, минут 40, если не соврать, минут 40 он только шел по представительной работе. Он какие учиться подготавливать, но самое интересное, он закончил гораздо быстрее и работу сделал наиболее качественно. Поэтому внимательно обращайте внимание на сбор, а потом внимательно обращайте на корневой срок. Потому что основная задача, больная, где ставится максимально баллов, корень не проходит. То есть начинаем сразу заполнять счет. Внимательно. Техника безопасности. Инструктаж по технике безопасности. Во время выполнения экзаменационного задания четко придерживайтесь инструкции по технике безопасности и правилам самоуправления. Вы должны привести сейчас в порядок средства индивидуальной защиты. Брюки должны быть вверх голенища ботинка. Пуговицы все застегнуты. Пользуйтесь масками, крагами. Также при работе с УШМ пользуйтесь защитными очками. Не отвлекайте других, не отвлекайтесь сами от выполнения задания. Во время выполнения задания на вас могут воздействовать следующие негативные факторы: повышенная температура, повышенный яркий свет, повышенная запылённость, колющие и режущие предметы и так далее. Да. Перед началом работы убедитесь в исправности оборудования, осмотрите весь инструмент. По окончании работы нужно привести рабочее место в порядок, сварочный пост. Во время всех непредвиденных чрезвычайных ситуаций, которые могут угрожать вашей жизни, вы должны обратиться к эксперту. Всем все понятно. Да, смотрите. Протокол распределения рабочих мест. По технике безопасности, смотрите, недопонимание.
Нет дополнения, нет. Так, ну все, всем желаю удачи. Осмотрите рабочие места сразу и отсекаем время. Проходите рабочие места. Заготовки как будем уже прямо. Может приготовить только проверьте, там еще 6. Почему? Это 12 еще 6. Завтра, да? А завтра мы вообще на нас. 4 человека, там вообще. Я говорю, сколько человек вообще? 16-12. Начинаем. Идут.
Уже ты... Ну, так он не должен моргать, он просто горит. Ага. Ну, секунду же видно, что пишет, да? Ну, наверное, я не знаю. Правильно? Вот красный же мигает, нет? Красный мигнуло сейчас, я погасил. Где? Весит. Тебе показал. Он опять показалось. Перед головой показалось. Рэк горит, секунды идут. Вот. Но здесь еще, где вот камера это горит, у нас вот зеленый свет, индикатор иногда красный моргает на вот фотоаппарат рядом, если переключить. Но он там просто моргает. То есть работает. Но как ты ее включил уже, если больше видео будет ты мне напиши мне что-нибудь.
Процесс стартует. Зажмешь просто, если снизу надо, ты уже получишь. Не забудьте в конце, у вас у всех столы чистые, чтобы столы зашлифовали в конце. Другая смена придет, чтобы зачистить столы. Все помните, да? Ну все, удачи. Что, по кофе решили? Ну, становится. Я сейчас давайте выпьем, мне кажется. А мне нет. Что ты занимаешь? У вас вот там чувствуете? Много нету. 100 рублей, 200 рублей. Остальное все на память. Да, понимаете, 100 рублей. Могу дать там 100 рублей. За Сергея Васильевича еще надо было. Начало. Еще не ушли. 200 рублей. Да, сегодня что ли? Как на пятницу. На Люди.
В 11:15 закончим. 12 другая группа, да? 12 за 3 получается. А регион по 4 свободно. А завтра понятно. Я либо оставил завтра, получается, с 8 до 11, да? Ну, 8:40 там будет. Ну, прибыть вот ну, 9 до 15. 12 здесь пообедали, отметим 2 дня. Ладно, закончим. Вот это будет видеть. 32 человека. Что будет коньяк на водку? Это второе. Я буду попробовать. Сколько раз понимаю. Российская связка. Нет, просто будете дойти. У меня еще одна группа из председателя.
А пока у них вот 144 часа должен быть. Ладно, есть, да, есть, получается. Я понимаю, что нет, Ребята, не забывайте, сначала сборку надо сдать. Вы так посматриваете, сейчас сборку. Ну, просто будешь, Стоп. Сборку, а маркер где?
видно, ладно, я специально еще набираю. Отсюда наверх, там вот визуально, потом труба визуально, потом пластина визуально. Да, а потом опять там вот, и потом обратно, да, вот.